Добрый день! Приветствуем вас на канале компании Запад Авто. Сегодня наше видео будет посвящено ремонту выхлопной системы на автомобиле Volkswagen Caddy. Клиент обратился с жалобой на посторонний звук и громкую работу двигателя. При осмотре выхлопной системы выявили сквозную коррозию на резонаторе и вместе соединение резонатора с глушителем. Мастер демонтирует неисправные детали, подлежащие замене и ремонту. Для устранения неисправности нам потребуется универсальный резонатор из нержавейки и алюминизированная труба диаметром 51, длиной около метра. При помощи трубогиба мастер придает трубе нужную форму, используя старую как трафарет. Резонатор соединяем с коллектором-хомутом, обязательно смазывая соединение керамическим высокотемпературным герметиком. При помощи сварочного оборудования соединяем резонатор с задней частью глушителя. Устанавливаем на место демонтированные при разборе детали. Производим пробный пуск. Посторонний звук ушел. Клиент доволен. Если вы услышали посторонний звук, исходящий от выхлопной системы, лучше не затягивать с ремонтом. Обращайтесь в специализированную мастерскую, дабы избежать более дорогостоящего ремонта в будущем. Также не забывайте, что звук громко работающего мотора мешает окружающим вас людям, а выхлопные газы, попадающие в салон из-за неисправности, вредны для вашего здоровья и здоровья ваших близких. На этом наш обзор закончен. Всего доброго!